Сейчас мало кого интересуют печатные книги. Ушла тайна и магия неизведанного, которая открывалась нам на старых печатных страницах. Эта магия начиналась с легких прикосновений к обложке, поглаживания корешка и перелистывания старых страниц. Эта магия появлялась, когда ты прочитал книгу и снова бережно берешь ее в руки, зная и помня все ее тайны, заново переживая приключения ее героев, на какие-то мгновения сам становясь ими. У меня дома громадная библиотека, книги моя слабость, книги моя жизнь. И сейчас у меня в руках не просто букинистическая книга, это великая книга. Сегодня мой блог не совсем об авторе, это блог о книге, точнее о герое, воплотившемся в книге. Пепел класса стучал в его сердце. Эта фраза не случайно мной сказана. Она из романа Шарля де Костера «Легенда об Уллиншпигеле». Эта фраза объединила в себе неизбывную скорбь и горячую жажду мести главного героя. Не случайно она давно стала крылатой. «Легенда об Уллиншпигеле» – это то, как должен был бы быть написан роман о Робин Гуде. Ну, давайте по порядку. Может, это было в конце 13 века или в начале 14-го. Жил во Фландрии, а может быть в Германии, озорной шутник и насмешник. Добрый мастеровой, любитель поесть и повеселиться. Он прославился своими выходками. То надует жадного хозяина, то посмеется над толстопузым монахом. Звали его Тиль Уллиншпигель. До наших дней сохранилась могила, даже две. Одна в Германии, близ города Любека, другая в местечке Дамы во Фландрии. На обеих могилах плиты, на которых начертано Уллиншпигель. Ведь имя это само по себе говорящее. В переводе она значит «сова и зеркало». Сова в средние века считалась символом мудрости, а зеркало символом комедии. Вот значит, какой он был: мудрый, находчивый, веселый насмешник Тиль Уллиншпигель. Жил ли действительно на свете такой человек или не жил, мы вряд ли узнаем. Но народ верил в его существование. В Германии, во Фландрии, в Голландии, в Дании и даже в Англии рассказывали об уморительных выходках мастерового парня по имени Уллиншпигель. Как он объел своего хозяина, обжор настоятеля монастыря, а вину свалил на святых в церкви. Животики надорвешь. Тиле приписывали все новые и новые проделки, так что скоро их набралось на целую книгу. И она вышла. Народная книга о приключениях Тиля Уллиншпигеля. Она появилась впервые на саксонском наречии в 1483 году. Имени автора не было. И как она выглядела, мы уже не узнаем, потому что до наших дней ни одного экземпляра не дошло. Зато вот от следующего издания, напечатанного в 1515 году в Страсбурге, остался один экземпляр занимательной книги о Тиле Уллиншпигеле. Рассказывалась история рождения, крещения героя, его службы у разных хозяинов. Повествовалось о скитаниях, похождениях, ну и, наконец, о его смерти. Книга понравилась народу. Ее перепечатывают в Кёльне, Аусбурге, других городах. Так Тиль завоевал популярность. Слышал о нем и испанский король, кровавый деспот Филипп II. Во время его правления народная книга об Уллиншпигеле была занесена в черный список, в список запрещенных книг. Чтение ее каралось ссылкой. Народные, то есть, без указания автора, книги продолжали выходить до XVIII века. Потом наступил перерыв. Может быть, приключения находчивого ремесленника перестали казаться забавными, кто знает. Но вот в 1867 году в свет выходит новая книга
про знакомого нам Тиля. Называется она «Легенда об Уллиншпигеле и Ламе Гудзаке, об их доблестях, забавных и достославных деяниях во Фландрии и других краях». И написал ее Шарль де Костер. Шарль Теодор Анри де Костер родился 20 августа 1827 года в Мюнхене, в Германии. Отец в те времена служил управляющим у архиепископа. Мать была белошвейкой. Раннее детство Шарль провел в богатом дворце архиепископа, который стал его крестным. Затем семья перебралась в Бельгию и обосновалась в Брюсселе. Там у Шарля родилась маленькая сестренка. Вскоре, правда, случилось горе, умер отец. Шарля отдали учиться в иезуитский колледж в Сен-Мишеле. В колледже было так ужасно, что, выйдя оттуда через пару лет, де Костер на всю оставшуюся жизнь сделался ненавистником церкви и церковников. Потом 17-летний де Костер поступает младшим клерком в брюссельский банк. Не весело с утра до вечера переписывать красивым почерком нудные бумаги. Но зато лишь кончится однообразный рабочий день, Шарль стремился к своим друзьям, в компанию весельчаков. Так называли себя молодые художники, журналисты, поэты, композиторы. То есть все талантливые люди, которые мечтали о будущей бельгийской культуре, музыке, поэзии, живописи. Ведь ничего этого в Бельгии не было. В те времена не было литературы как таковой. А дело в том, что судьба Бельгии сложилась по-особому, совершенно иначе, чем у соседней, той же Голландии, которая добилась независимости от Испании еще в XVI веке. Бельгия еще 300 лет переходила от одного короля к другому, от одной державы к другой, и смогла освободиться только в результате революции 1830-39 года. Вот такая молодая родина была у Шарля де Костера. Она была на 3 года младше его самого. А Шарль всем сердцем мечтал о литературе. Он решил сочинять сам, и, как многие, начал со стихов. Он дебютировал в рукописном журнале, который весельчаки выпускали в количестве одного экземпляра. Постепенно Шарль понял, что писать для него не просто приятное времяпрепровождение, а дело целой жизни, которому нужно отдавать все силы без остатка. Его призвание, в конце концов, стало несовместимо со службой в банке, и Шарль подает прошение об увольнении. Он решает учиться дальше и поступает в только что открывшийся Брюссельский университет на факультет литературы и философии. Из всего университетского курса самое большое впечатление произвели на Шарля лекции по истории революции XVI века. Это и изменило всю его судьбу буквально. Походы герцога Альбы, Гёзы, глава восставших, Вильгельм Оранский по прозванию Молчаливый. И главное, сам народ, крестьяне и ремесленники, которые как один поднялись на борьбу. Это буквально захватывало воображение. Во время учебы Шарль продолжает писать, и в 1857 году вышла его первая книга «Фламандские легенды». Она удивила многих. Зачем автору понадобилось пересказывать басни, даже не знаю, как сказать, необразованных фламандцев, говоривших по-французски, валлоны смотрели на них просто с презрением. Да еще и на старинном языке XVI века. Но главное на самом деле, что Шарль де Костер нашел страну, о которой будет написана его главная книга. Это родная Фландрия. Он нашел эпоху XVI век. Дело осталось только за главным героем. А дальше случилось так, что после университета де Костер стал сотрудничать в еженедельнике, который назывался Уллиншпигель. Там и увидел автор впервые своего героя. Он был изображен на виньетке, в средневековой одежде, хохочущий во все горло. Скоро Шарль де Костер начал писать свою новую книгу.
Шарль де Коссер не просто рассказал по-французски о приключениях веселого мастерового. В новой книге все было не так. Во-первых, Тиль перекочевал из XIV века в XVI, в эпоху отчаянной битвы Нидерландов за независимость. И от этого все изменилось. Посмотрим с самого начала. У угольщика Класса рождается сын. Не волей автора в тот же самый день на другом конце Европы появляется на свет другой младенец, наследник испанского престола Филипп. Мальчики растут, сын угольщика, несносный озорник, смеется над всеми и каждым, но никогда даже злобная улыбка не появляется на устах Филиппа, единственная радость для которого – это приносить страдания другим. Тиль ничего не знает об этом. Он живет, не тужит, у него мудрый отец, добрая ласковая мать, прекрасная невеста Нелли, верный приятель толстяк Ламмы. Но тень надвигается. Вот она уже нависла над ним. Это не было в веселой народной книге об Уллиншпигеле. Костер, на котором горит его отец Класс, мать и сын, аккуратно собирающий пепел его сердца, смерть матери. С этого момента Уллиншпигель преображается. Отныне пепел Класса стучит в его сердце. Чтобы бороться с несправедливостью, чтобы отомстить за смерть близких. Тиль уходит к Гёзам, становится революционером. Нет, он не утратил своего веселого нрава, как и раньше. Он мастер на любые проделки, но теперь все это во имя борьбы. Вот Уллиншпигель выманивает кругленькую сумму глупых богомольцев, разыгрывая мнимое исцеление от горбатости. Выдумка вполне в духе прежнего Тиля. Но деньги он берет не себе, а отдает предводителю восставших Вильгельму Молчаливому. Ни на минуту не забывает об Уллиншпигеле, о деле своей жизни. Пепел Класса стучит в ее сердце. Вслед за другом поднимается на борьбу и Ламме Гудзак. Нелли становится свирельщицей на корабле Гёзов. Даже набожная Ламме присоединяется к восставшим. Кого мы только не встречаем на страницах книги. Здесь и отважные Гёзы, и предатель-рыбник, короли и угольщики, горожане, купцы, хозяины пивных погребков, монахи, судьи, наемные солдаты. И все они живые люди пестрой героической эпохи Нидерландской революции. Есть и реальные исторические лица, например, король Карл V или герцог Альба. И важно, что все это исторические события, характеристики всех реально живых людей у де Костера абсолютно точны. Ведь после ухода из журнала он поступил на работу в Брюссельский архив, и там имел возможность познакомиться с подлинными документами той эпохи. Мы листаем страницы, проходит год за годом. От пули предателя погибает Вильгельм Оранский, умирает от болезни Филипп II, но Тиль и Нелли не стареют. Они остаются вечно молодыми. Так сын угольщика и его невеста превращаются в дух Фландрии. Они не могут умереть. Они не подвластны времени. Мы оставляем героев на сторожевой башне в свободной Зеландии, откуда они смотрят на родную Бельгию, оставшуюся под иноземным игом. Но они верят в ее будущее. Давайте поверим мы. На этом я заканчиваю сегодняшний свой блог. Всем желаю удачи и добра. И очень рекомендую. Прочитайте эту книгу. Вы действительно не пожалеете. Это очень хорошая книга.